Эту ферму я построил в 2018 году. Это новая ферма в хозяйстве Минигалиевых. Коровник на 100 голов построили в 2018 году по программе развития семейной фермы. Минсельхоз тогда предоставил грант на 7 миллионов рублей. За это время КФХ Минигалиевых стала одним из успешных в районе. Больше 250 голов КРС в сутки производят 1,5 тонны молока. Сегодня моя ферма отлично работает. Работаем здесь всей семьей. 270 голов КРС, телята, бычки на откорме, коровы на пастбище. Зарплату выплачиваю вовремя по 40 тысяч рублей. Зимой 25 тысяч ежемесячно. Сейчас вместо того, чтобы заготавливать корма, Рашид Минигалиев погряз в судебных тяжбах. Фермер рассказывает, при строительстве коровника заключил договор с подрядной организацией, перевел ей все деньги и подписал с ней договор займа. По словам Рашида Минигалиева, руководитель строительной фирмы «Рива» воспользовался его юридической безграмотностью. Они были нашими семейными друзьями, я им полностью доверился. В тот год мне еще сделали операцию на легкие. Я даже не понял, как это произошло. Я им перевел 9 миллионов 600 тысяч рублей на строительство, но из них 3 миллиона 700 тысяч они провели как займ, как будто они мне дают эти деньги в долг. По словам фермера, ему пообещали, никакие деньги он возвращать не будет. Но когда возник конфликт из-за качества строительства, подрядчик стал требовать эти самые 3 миллиона 700 тысяч рублей, а потом подал в суд. Фемидов встал на сторону подрядчика. В январе прошлого года арбитражный суд республики признал хозяйство Минигалиева банкротом. Имущество и все поголовье выставили на торги. Я сейчас даже не могу закупить корма на будущий год. Я сейчас как банкрот. Хотя ферма работает и оправдывает себя. Уже приехали из Башкирии, хотят купить всех наших коров. Второй раз уже подал на аукцион для продажи. Сегодня вторая очередь уже стоит, получается, этот лот. И в любой день могут ее покупателей найтись и купить и распродать это имущество. Мы связались с подрядчиком стройфирмы «Рива» и попросили прокомментировать ситуацию. По факту это был займ. Мы просто так ему деньги не могли же отдать. Ферму мы ему построили в 3,5 этапа. Из-за сэндвич-панели у нас возник конфликт, хотя он сам предложил нам сэкономить. Когда из-за поставок материалов приостановили дело, он нашел других подрядчиков. Он возомнил себе, что это был фиктивный договор. Когда фермер обратился в суд, Фемида решила, что подрядчик должен возместить убыток в 4 миллиона 800 тысяч рублей из-за некачественных стройматериалов. Путем мирового соглашения решить дело уже было поздно, так как была запущена процедура банкротства. Сейчас для Рашида Минигалиева этот вопрос может завершиться крахом дела всей жизни фермера. После банкротства на него свалился груз требований всех кредиторов. Его общий долг перед банками превысил 12 миллионов рублей. Предстоит вернуть и грант Минсельхозу. Грант – это не кредит, но с момента признания его банкротом все требуют, то есть открывается реестр кредиторов, и Минсельхоз с нереализованным грантовыми средствами включился вот в этот реестр на сумму 7 миллионов 727 тысяч и вправе требовать погашения этой суммы. Но фермер утверждает, он платежеспособный и хочет сохранить хозяйство. В срок может выплачивать все свои кредиты. Только выручку от надоев молока в прошлом году превысила 7 миллионов рублей. Глава района Альберт Хузин говорит, распустить такое хозяйство недопустимо. Сейчас они ищут пути решения проблемы. Сейчас ищем выходы. Как сделать так, чтобы его из этой ситуации вытащить? Там же есть финансовое оздоровление, есть такое понятие, да? Мы надеемся, что мы сможем это сделать. А Рашид Абуш, он сам говорит, я любые все, ну там какие-то были кредиты до банкротства, он их своевременно платил, он ни разу не выходил на просрочку. Ну, когда ввели процедуру банкротства, там конкурсный перестал платить, скажем так. Но он и сегодня говорит, я все долги смогу заплатить. Спасти хозяйство Минигалиева можно и в том случае, если Минсельхоз пойдет на мировое соглашение. В силу того, что основным кредитором является Минсельхоз, он имел возможность вывести его из состояния банкротства, инициировав мировое соглашение на собрании кредиторов. Мировое соглашение будет подписано с реструктуризацией задолженности на 5 лет, то Минигалиев сможет выплачивать по графику платежей, и банкротство
прекратится мировым соглашением. Мы обратились в Министерство сельского хозяйства Татарстана с вопросом, есть ли шансы сохранить хозяйство Минигалиева из Муслюмова. Министерство сельского хозяйства обязательно заинтересовано. Мы любому фермеру, которому государство оказало помощь, если есть возможность сохранить хозяйство, оказываем помощь, продлеваем сроки освоения денежных средств, идем навстречу. Поэтому Рашид Зуфарович, он человек старательный, с семьей работает, наличие скота есть, но он вот неприятную ситуацию попал со строителями. Мы, если подтвердятся вот эти расходы его, мы мировое соглашение подпишем. Сейчас все зависит от того, как Рашид Минигалиев оперативно представит документы Минсельхозу. Ведь каждый день на счету. Если покупатели найдутся, его ферма может уйти с молотка в любой момент. Филюза Хамидуллина, Эрик Хабибуллин, ТНВ, Муслюмовский район. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.